Добрий день, шановні черкащани. Сьогодні у нас дуже інтересна тема, але перед тим, як ми будемо про цю тему говорити, я б хотів вам представити дуже цікавого гостя, е, нутриціолога Володимира Кривицького, який є спеціаліст по харчуванню. Е, щоб ви зрозуміли е, більш точніше, яка його роль, він займається дослідженням краплі крові. Тобто по живій краплі крові під мікроскопом, який збільшується в півтора тисячі разів, можна побачити екологію нашого тіла, що в ньому плаває, що в ньому живе. Дуже інтересна ця тема. Але перед тим, як розпочати цю тему, і ми би хотіли маленький експеримент вам показати. От мене завжди питають: а що ви вживаєте, крім алкогольної отрути, яку ви всім не дозволяєте вживати, хочу вам чесно сказати, що я. Останнім часом взагалі 10 років п'ю структуризовану воду. Ми вже одну передачу про це говорили, але сьогодні ми б хотіли показати більш глибше і тончіше, щоб ви зрозуміли, чому треба пити тільки одну воду. І от перший експеримент, я б хотів, щоб мені Володимир Кривицький допоміг в цьому плані, підказував, як краще зробити, щоб зрозуміти, а що в цій воді є. Добрий день, дорогі телезрителі. В початку ефіру я хотів би поблагодарити студію 2 в лице Олександра Марченка, ну і Юрія Равця, який предоставив мені цю можливість сьогодні вам розказати то, про що нам повинні були еще рассказать в детском садике, в школі. Вот. Значит, то, что касается эксперимента, который мы будем проводить, у нас есть прибор, так называемый ретрорезер. Суть этого эксперимента определить количество примесей, находящихся в данной воде. То есть каким образом это будет происходить. Если вы смотрели передачи о воде, вы видели, что вода должна быть структурирована. От у нас є перед нами три скляночки. В одній скляночці ми взяли воду, яка взята з нашого водопроводу, з нашого крану, водоканал, який нам поставляє, за яку ми платимо воду. З другими, я купив в магазині місцеву, тобто води, водичку. Ми зняли спеціально, щоб реклами не було, чи антиреклами, і відкриємо і подивимося, що, що в цій воді є. Суть цього експеримента заключається в чому. Определить количество примесей в воде. На сегодняшний день по телевизору очень много говорят о чистой, живой воде. Но люди мало знают о воде. Вода на самом деле это уникальное живое существо. Мы даже не представляем, какую роль она играет для здоровья нашего организма. Я сегодня постараюсь показать, объяснить и рассказать. Суть вообще вопроса стала на сегодняшний день настолько серьезна. Суть вопроса состоит в том, чтобы научить людей пить чистую живую воду. Я вам хочу сказать статистику. На сегодняшний день смертность населения на первом месте занимает сердечно-сосудистые заболевания. На втором ⁇ онкология. В этом большую роль играет на первом месте психология. Но все как бы сейчас на экологию говорят, что плохая экология наследственная. Но на самом деле причина является на первом месте это питание. Мы поговорим в следующей передаче. И еще самое главное место занимает в здоровье наших людей это вода, вода, которая действительно является источником жизни на Земле Леонардо да Винчи так и сказал вода является источником жизни на Земле вот первый эксперимент который мы сейчас будем делать он нам покажет наличие примесей солей тяжелых металлов в воде так ну давайте включим его и посмотрим что бывает сейчас с нашей водой а, Бачу, что идут бульбашки и, значит, принцип, принцип, принцип какого действия? С помощью электромагнитного поля разрушается структура воды, и все примеси, которые мы не видим. Сейчас они становятся для человеческого глаза видимые за счет. того, що розламуються кластери. І там знаходиться якийсь важкий метал. От тепер цей кластер, тобто цей мішочок, розривається, так. Оце за допомогою цієї електрики. Так? І тоді ми бачимо оці всі метали, які знаходяться як, в примісі, примісі, примісі вроді да. прозорій воді, От прозора вода, вроді думаєш, а чому це прозорі води їх не видно, цих металів, а от в такому вже прокоментуйте. Представте собі ситуацію, чоловік за свою життя випиває около 70%. тонн воды и такую воду наш организм наша клетка должна очистить и вот эти шлаки начинают накапливаться у нас в организме безусловно организм устроен таким образом он будет очищаться но у него есть как бы свои пределы В організмі так, це ми експеримент зробили з одною водою. А тепер давайте ми зробимо ще нашу водопроводну. Це верхній шар, який плаває, це важкі метали. І вони потім з часом всі осідають. Як хлоп'я, оце вони осідають, оце можна сказати, що ці водії, яку ми купили в магазині. Але давайте продовжимо наш експеримент, подивимося, що в нашій водопроводній воді є. Коли теж так взяти і можна зразу, да? да будь ласка. Так, будь ласка, це ми. Подідемо і подимось. За цю воду ми заплатили гроші, а ця, можна сказати, безкоштовно тече. Чи... Ні, ні, що це безкоштовно. Я плачу, я дуже справно ну, плачу ну, водоканалу за ту воду, яка нам надається. Не я не вважаю, дякую. що вона нормальна, хоча вона Дніпровська, очищена, але. Все одно я вважаю, що вона є технічна. Чесно вам хочу сказати, глядачі, що я технічну воду не п'ю, а я нею тільки миюся, а п'ю, нам привозять воду біля будинку. І то я ту воду беру, морожу, тобто талу п'ю, щоб вона була зразу структуризована, щоб хоча б була. Але дещо потім після вас, я вам скажу, як ви мені розказали, додаю цю водичку, щоб вона була в мене жива, а не мертва. Бо чим відрізняється жива від мертва, можна було би теж. Пару слов я думаю, что мы Юрий Григорович, намалюем и покажем нашей аудитории, что, так, что такое живая и мертвая вода. На самом деле живая вода имеет не один показатель. Это не только физико-химические свойства воды, но это еще энергоинформационные свойства воды. Слушайте, я вижу, на трошки даже и, и легче, да, меньше. Менше навіть примісі вот, чем... Пример. Чем за цю воду <laughs> ми платимо деньги? Вот це да. Так бачить чотири з половиною гривні я заплатив за цю воду, за літрову цю баночку. А оцю воду з крана вона чистіша, вона краще. Ну, який... Да, который... Так, да. я дуже <реш> Все, вдячний. А от я ще одну водичку купив, а давайте ще третю, щоб можна було вийти, ще ще одну взяв нашу водичку. Ну, вона мінералізована, я не знаю. Може, не свободу. вийти, так? Да? Да. Ну ми спробуємо. Якщо да, не вийти, да, то я, бо я хотів купити без газу, взяв паличку без газу, а тут вона. газована. Я об'ясню один момент, уважає мой телезритель, що Гази... насчет газірованої води. Процесс жизни ассоциируется у нас с дыханием, а жизнь сама с энергией. Так вот, если мы возьмем, например, вот газированную воду, представьте себе ситуацию. Что такое углекислота? Это консервант. Мы вдыхаем кислород, а выдыхаем углекислый газ. Представьте себе ситуацию, когда мы углекислоту эту себе вовнутрь, то есть мы просто берем и испытываем собственный организм на, про, на прочность. Для нейтрализации этой углекислоты наш организм выделяет энергию. Энергию действительно, которая нам нужна для жизни. Я всегда говорю, нам энергия нужна только для любви, для того, чтобы любить ближнего, детей для того, чтобы нести в этот мир добро, извините меня, когда у человека нет энергии, о каких духовных ценностях тогда можно говорить? Да, он тогда эту энергию в коз забирает. Есть, знаете, как вампирчик. Я понял, что эксперимент нам не удается. По этой по она, воде, да, она потому, закипает, что... Сейчас прибор может сгореть. Вы да. я не хочу, чтобы... Она сейчас... Ой-ой-ой. Все. Вы видите, я выхожу. Даже, даже прибор не может сработать в воде, которая... Э, З кислотою. Ти бачиш, ну так, да, в реакцію спочатку йде вуглекислота Представ... і не можуть ці кластери розпастися, що подивитися, що в ній там є насправді. Представте собі, скільки організм затрачує енергії для того, щоб ця вода попала в клітку. Так, да, щоб вона розкрилася і щоб попала в Там в клітинку. Нічого не попадає, мразка. Ну скажу. вона йде транзитом, ну і ще плюс затрачується енергія. Ну ця вода яка? Скажете, мертва чи жива? Допустим, если она кислая, как считалось до недавнего времени, вода называлась мертвая. Вода, которая щелочная, она раньше была как бы по поверьям наших. А може, скажу. ми схематично покажемо на схемі, щоб люди Безусловно. знали, я, яка повинна яку воду треба пити, або які рідини треба пити, бо тому, що ясно, що то, що алкогольні не, не треба вживати, це однозначно. Я вам це зразу скажу, як твереза людина. Би... А от іменно що нашим дітям пити, тому що то, що в школах вони купують у ларьках, я маю як в ларьках, так і в буфетах, які є в наших школах, то я хочу сказати, що тут я б хотів батьків, особливо, щоб вони зараз зрозуміли, яка чому не треба, або Что треба насправді вживати Давайте изначально разберемся, что такое вода в организме. Вот у меня есть схемка, угу. клеточки. Я хочу вам показать. На 70 процентов мы состоим из воды. То есть, что такое вода в нашем организме? Это внутриклеточная жидкость, межклеточная жидкость, внутрисосудистая жидкость, кровь, лимфа и прочие жидкости. То есть, представьте себе ситуацию, если мы будем пить воду сродни нашей внутриклеточной и межклеточной жидкости, минимум 70%, хотя Всемирная организация здравоохранения говорит, 80% нашего здоровья мы можем просто сохранить. Вот насколько вода играет большую, огромну роль в здоров'ї людини. Це добре даже, що ми взяли газовану воду, бо тому що газ це є консервант. А консерванти, ясно, що вони коли це шкідливо для для нас. Ігорович, подивіться, ситуація яка. Ну. Вот, смотрите, газированная вода, в какие хлопья начинают сейчас выпадать после реакции. Смотрите. Це при условии, що ми щось прибор не сожгли. уявляєш? І оце таке в мене, можна сказати, в шлунку плаває. Чи в мозгах? Мозок просто чистої води, енергетичної, свіжої, живої. Я вам, я вам а хочу, ми що? Оце тобі називається взяв два, два напої, купив. Ну я розумію, ні, оце і дорожче. Чим дорожчий напій, тим я бачу він ще З Такими бачите, оце воно потихеньку зараз хлопці починають уже. Солі тяжелих металів. Солі важких металів починають опускатися на дно. Юрій Гріович, ви упомянули мозг. Представте собі ситуацію, коли мозг состоїть на 82% з води. Можна просто собі представити, чим ми думаємо. чем мы запоминаем и какую важную роль играет вода для нас, в частности, допустим, для головного мозга. Хотя я вам хочу сказать больше, кровь, сама плазма крови состоит на 95% из воды. Вот. Что такое клетка? Это капля воды, заключенная в мембрану. Вся биохимия, все происходит в организме с водой, В воді і благодаря воді, от я б хотів би, чи ви могли би так схематично показати нашим глядачам, щоб вони зрозуміли, що таке здоров'я, на якому рівні здоров'ям займається медицина, а на якому рівні ви займаєтеся цим здоров'ям, щоб люди зрозуміли, що спеціаліст має можливість показати людині прості лінії, що вона сама може розібратися з тим, з чим вона має справу. Я изначально хочу всем телезрителям объяснить простую вещь. Медицина занимается симптомами и лечением заболеваний. Мы сегодня будем говорить о здоровье, и мы будем говорить о здоровье на клеточном уровне. Для того, чтобы быть здоровым, много вещей не нужно проделывать. Я с вами хочу поделиться сейчас простым алгоритмом здоровья. Но прежде, чем я об этом вам расскажу, я бы хотел для наших телезрителей нарисовать маленькую простую схемку. Вот, если мы будем рассматривать человека, вот человек у нас как целостность. Вот, он состоит из 12 систем. 12 систем. Каждая система состоит из органов. Uh -huh. Ну, допустим, сердечно-сосудистая. Uh -huh. Вот э, органы состоят из тканей. Это не секрет, это еще школа. Uh -huh. Ткани состоят из клеток. Uh -huh. Вот э, я хочу рассказать вам о здоровье сегодня на клеточном уровне. Вот давайте зададим себе вопрос: если клетка здоровая, здоровый организм? Смотрите, медицина на сегодняшний день действительно ушла далеко. Угу. Вот. Но медицина, как правило, работает на этом уровне. Значит, медицина работает на уровне системы и органов. Мы сюда не будем лезть. Это их парафия, и пусть они занимаются. Мы поговорим сейчас о клетке. Я вообще скажу о ее величестве клетки. Вот. Мы вернемся к нашему диалогу. Если будет здоровая клетка, будет здоровый организм. Так. Значит. Давайте зададим себе вопрос, что нужно для того, чтобы была здоровая клетка. Mm -hmm. Это очень просто. Это среда, в которой она будет обитать. Будет здоровая среда, будет здоровая клетка. Простой пример, если, э, даже если люди не понимают, о чем я говорю. Возьмем, допустим, человека, поместим его в среду, допустим, алкоголиков. Кем он может стать через время? Алкоголиком. Алкоголиком. Вот точно так же и клетка. Какую среду мы для нее сделаем такое будет и здоровье в этой клеточке. Не важно, как она будет называться: клеткой мозга, или клеткой сердца, или клеткой печени. Важно не это. Важно нам создать среду, потому что среда организм это единая система но в этой системе для всех клеток есть одна среда но нам нужно задать себе вопрос что нужно самое главное для этой клетки мы сегодня затронули тему воды вот эта жидкость называется интерсекция вот я вам сейчас схематически нарисую что нужно для того чтобы клетка была жива и здорова очень долгое время во первых процесс Жизни, как мы уже сказали, ассоциируется у нас с процессом дыхания. Uh -huh. То есть для того, чтобы клетка жила, ей нужен кислород. Uh -huh. Это первое. Второе, что нашей клетке нужно. Вот эта жидкость на 95% состоит из воды. То есть нам нужна вода. Uh -huh. Дальше. Нам нужна еда. Uh -huh. Вот. Вот это среда, в которой будет обитать клетка. Но многие говорят об этом, но забыли очень важный момент. Очень важный момент. Процесс метаболизма клеточного. То есть нам, да, нам нужны э, выделительные системы. И мы, мы сегодня не будем затрагивать тему, но для телезрителей э, не секрет, что в нас в организме, наш организм использует разные паразитоформы паразиты, вот, которые тоже питаются в нашем организме и выделяют собственные токсины, то есть продукты жизнедеятельности. Значит, организм настолько умный, что три входа и пять выходов. Клетка как организм, то есть проекция, она с внешней средой соприкасается. То есть, каким это образом происходит? Бронхолегочная система дает нам кислород, вода и еда по, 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 через желудочно-кишечный тракт, ну и плюс кожа взаимодействие. Mm -hmm. Значит, но выхода у нас пять: желудочно-кишечный тракт, бронхолегочная система, мочеполовая система, лимфа, лимфатическая система, ну и пятая это кожа. Mm -hmm. Вот выделительные системы. Есть, Поэтому есть в кровь, я имею в виду и вода, и кисень и еда через кровь, да? Это та субстанция, когда дает к у она до а да, между вот... и рядиней... Правильно, Юрий Григорьевич. Давайте зададим себе вопрос, какая субстанция подаст это все к нам, клеточку. Действительно кровь. Кровь принесет воду, помоет ее клеточку, ки... принесет кислород, и все, что растворится в воде, попадет точно так же в клеточку. Потом это все др... дренажи через опять в кровь, там лимфу, ну и уже следующие системы будут Брами, работать. И в системы. Да, да. Ну, венозная кровь, кисл... углекислый газ. Жизнь этой клетки вообще по сути своей, по простому алгоритму. Я сейчас телезрителям объясню очень-очень простую вещь. От чего, в принципе, умирает клетка? Судя из того, что мы нарисовали. Первое, это от гипоксии, то есть кислородное голодание, кислородное голодание. оно обеспечивается кровью и оно обеспечивается кислотным щелочным равновесием, которое кстати регулируется именно водой, которую мы пьем. Второе это вот вода, значит смерть клетки называется обезвоживание. Следующий момент – еда. Если недостаточно еды, смерть клетки называется голодание, голод. Ну и третий очень важный момент – очищение. Очищение. Смерть клетки называется интоксикация. Интоксикация. Вот это алгоритм здоровья клетки. Ну еще сейчас мы добавим четвертый, это защита. Для наших телезрителей это будет как-то непонятно, как эту клетку можно защищать. Я объясню на простых вопросах. Когда мы покупаем себе машину, мы ставим туда сигнализацию когда квартиру мы ставим э, на двери точно так же нужно нам клеточку защитить защитить от сегодняшней экологии то есть электромагнитное излучение потом плюс э, э, Процессы метаболизма клетки. Есть, а паразиты, очень паразиты. Да, это все Паразиты, все это все ту клетку съесть. Конечно, они хотят питаться нами. То есть у нас ведь внутри тепло, хорошо, там кормят. Поэтому им хорошо. Есть еще один момент очень интересный: они родились раньше нас. А -а -а. Вони і умнее. Тут можна просто сказати, що хто в кого в гостях, ми в них чи вони в нас? Я так зрозумів, що вони що ми в них в гостях знаходимося, і нам треба з ними на ви. А ми з ними антибіотиками думаємо, бабах, баба зробили, десь отримали, і думаємо, все, нас вже вилікували, а нас швидше закопають. Дорогі телезрителі, якщо ви поймете алгоритм здоров'я клітки, ви будете завжди здорові. І якщо ви будете следовать этому алгоритму, ваши дети будут здоровыми, вы будете здоровыми, ваши родители будут здоровыми. Но нужно становиться на эту дорогу, на дорогу здоровья. Поскольку многие люди, начинающие заниматься своим здоровьем, когда им стало чуть-чуть легче, они говорят, ну все, типа вылетелся потому что нас привыкли стереотип. Вот зададим себе вопрос, зубы чистим каждый день, да, святое дело. Зачем? Профилактика в ротовой полости, правильно? Mm -hmm. Скажите, пожалуйста, какую профилактику мы проводим в организме, в храме, в котором живет наша душа? Клетки все внутри. У нас минимум 70 триллионов клеточек, которые работают 24 часа в сутки. Что мы сделали для того, чтобы быть здоровым? То есть я, когда начиналась передача, я говорил о том, что нам эту информацию должны были дать э, еще в детском садике, в школе. Э, ситуация сегодня, Юрий Григорьевич, слаживается такая на Украине, что на 10 рождаемых детей один условно здоровый. Э, 30% молодых семейных пар не могут иметь детей. Вот. Давайте задумаемся, что будет через 20 лет. Я занимаюсь сканированием крови, э, ага. и я вижу, что на сегодняшний день э, наш генофонд может быть потерян именно из-за того, что мы пьем, в какой среде мы находимся, и очень важный момент, что мы едим.